По игре, что могу сказать. По игре, за отношения, ребят. Спасибо им, можно сказать. Здесь все хорошо было. Реализация неудовлетворительно. Так что мы сегодня потеряли два очка, имея полное преимущество. Игрим, что кто-то говорил, что уже для команды время X настало, да? Я... Сегодня увидел, что есть команда, что игра у команды есть. Реализация. Реализация у нас и в игре домашней с Янбойсом хромала сегодня тоже. Мастерство это, везение, это, я не знаю. Это класс. Создаешь такие моменты, ты должен их реализовывать. Но мы уже результат не вернем, а именно за отношения, за тот футбол, который показала сегодня команда. У меня претензий никаких к ребятам нет. То, что мы сегодня не только флангами атаковали, и через середину у нас проходили комбинации, так что мы готовились и показывали ребятам, где есть возможность для проведения атак. Даже при такой массированной обороне команды Ворск да, были моменты у нас и через середину, и мы наносили и средние удары. А то, что я сказал, фарт не фарт, говорю, это, это мастерство.